О, смотрите, короче. Вон о чем Михалыч. Что достает, так это полка багажника. Ужасно скрипит. Всем привет, кто меня смотрит. Значит, сегодня у нас в рубрике «Очумелые ручки» продолжение эпопеи с вот этой вот замечательной шторкой, которая в моем случае Кодиак 2019 модельного года, она у меня скрипит. Я уже рассказал об этом в своем видео, плюсы и минусы и так далее. И вот что я только не делал. Посмотрите, вот эта вот часть я полностью задел антискрипом. Даже вот здесь вот, когда я искал, как там крепятся эти сетки, вот это вот все заклеено как бы антискрипом. С этой стороны я полностью задел антискрипом, с этой стороны я полностью задел антискрипом. И проблема как бы вроде как лучше стала, но полностью она не ушла. И потом я на Drive.ru нашел, что оказывается проблема у людей в самой шторке. То есть вот здесь вот эту вот часть нужно снять, с той стороны соответственно и проклеить саму шторку. Поэтому я вот шторку снимаю и сейчас иду ее, как говорится, фиксить. Поехали. Так, значит, вот так вот выглядит шторка в разобранном состоянии. Вот здесь вот, сейчас, момент, положу на стол, наверное. Вот здесь вот с внутренней стороны, так видно, вот есть два как бы фиксатора таких вот. Получается, они как раз под вот этими вот пластиковыми штуками. Вот этот, кстати, не отошел еще, да? Вот здесь вот получается вот эти вот две пластиковые штуки, их нужно одновременно два фиксатора отогнуть. Я, значит, смотрел, народ говорит, типа одновременно поддевать, как бы вот получается двумя отвертками, ну, с этой стороны. У меня так не получилось. У меня получилось поддеть одну часть, то есть вот этот вот фиксатор, и потом вот эту вот крышечку немножечко как бы зафиксировать, то есть чтобы внутренний вот этот выступ, внутренний фиксатор, он выскочил из паза, из вот этого вот паза на бугорку. А потом вторую часть также отогнул и вверх крышку дер. Она не как бы вот эта пружинка ее не выстреливает, ничего. И как бы что мы видим внутри? Внутри вот здесь вот видим какой-то материал уже для антискрипа сделанный. С этой стороны, кстати, тоже сделанный по боку. А вот здесь вот внизу, смотрите, вот здесь вот внизу она прям вся эта расцарапанная. То есть я думаю, вот эта вот часть, соответственно, и отвечает за скрип в салоне. Круто сказал, да? То есть, ну, в общем, вы поняли, вот эта вот часть и отвечает за скрип в салоне. Сейчас я возьму ленту антискрип, ну и, соответственно, здесь полосочку наклею. И то же самое с обратной стороной. То есть сейчас здесь наклею. Вот это вот расцарапал, это я расцарапал, когда отвертки вставлял. Сразу скажу, операция как бы не из легких. То есть я ее первый раз делал, не знаю, может, если второй раз будет полегче. Сейчас узнаю, но операция достаточно не из легких. И я вечером начал ее делать, попытался светить одновременно, чтобы увидеть эти фиксаторы, как бы, ну нет. Сейчас, значит, выбрал такое время суток, когда солнце достаточно хорошо освещает, и можно, в принципе, смотреть, как ты правильно поддеваешь, не поддеваешь. В общем, делать это лучше в светлое время суток. Так, зафиксировал камеру на штативе. Вот такой вот антискрип. Я его достаточно уже потратил на борьбу со скрипом в самом, так сказать, багажнике автомобиля. Да, вот здесь вот видно, я не знаю, видно или нет, вот здесь вот расцарапана вся эта пластиковая часть, но я думаю, достаточно будет наклеить на саму шторку. То есть в этой части вот здесь вот есть, я не знаю, что здесь не наклеили.
кусочки. Я думаю, вот такого вот будет где-то... кстати, здесь уже отрезано. Ну, ладно. Вот такого вот будет достаточно. Теперь берем ленту. Я, кстати, думаю, все-таки эффект и от изоляции, то, что я делал в самом багажнике, он определенный есть. Ну, во-первых, потому что там тоже в местах я видел пластик, который, ну, терся об пластик, да, он как бы немножечко постирался, но скрип, как я уже сказал, до конца не ушел. То есть он стал существенно тише. Иногда, даже я когда ехал, в принципе, местами было даже вот на неровностях тихонько. Я, кстати, шторка у меня была сложена, и вот эта вот часть, она вот так вот была. Я не знаю, может, это свою роль сыграло, но факт остается фактом. Но потом, как бы, местами все-таки скрип в салон пробивался. Поэтому нет. Здесь главное не переборщить, потому что вот эта вот часть, она должна ходить. Свободно ходить. Так, ну все. Здесь вот направляющая на вот этой вот части. Поэтому, чтобы одеть, нужно ее сначала попасть, и дальше она хорошо заходит легенько. Ну и защелкиваем вниз просто. Раз. Все. Так, ну, свободный ход есть. Будем надеяться, что вот эта вот часть поможет. Теперь то же самое сзади. Как видите, я там достаточно со всех сторон обклеивал. Это вот, я думаю, вот эту вот фигню можно будет убрать. Она как бы здесь лишняя. И теперь то же самое. Так, ну я тогда камеру выключать не буду. Если буду долго мучиться, то, так сказать, вырежу. Опа. Снимаем. О, смотрите, короче. Вон о чем, Михалыч. Вытерлась прям до металла. Ну, до металла. Вот эту вот краску всю стерла. И здесь, кстати, тоже, походу, вот эта вот часть и была основным скрипо распространителем. Я тогда, наверное, вот здесь вот тоже заклею небольшую маленькую полосочку. Вот здесь вот обклеено все цивильненько. И здесь положу. Так, ну все. Шторку я установил. Значит, еще не ездил. Но, конечно же, финальный результат, вердикт вы тоже увидите в этом видео. Не обращайте, пожалуйста, внимания на вот это. У меня тут сейчас рабочие моменты. Езжу туда-сюда к родителям, от родителей. Так что куча всего упаковывается. В общем, кайфую от багажника Кодиака вообще. Я вот, кстати, по салонам походил, как-то там багажник, а потом вот заглядываю сюда, да, вот Кодиак. То есть, блин, вот по длине особенно. То есть я, если честно, не помню автомобиля. Может быть, вот этот вот Kia Santa Fe новый, по длине именно. По ширине, да, он как-то не слишком широкий, как бы. А вот по длине такой вот. Ладно, все. Поеду. Я, наверное, не буду сейчас специально ездить. А скорее всего уже в Одессе запишу. Послезавтра выезжаю в Одессу. Поэтому часть уже дозапишу. Хотя, блин, там будет куча всего. И не скажешь, может проехаться. Ладно, сейчас проедусь. Сейчас по этим нашим автомагистралям. То яма, то канава. И, блин, я скрипа не слышу. Сейчас я вот
проедусь чуть-чуть вверх. Получается, скрипа пока не слышу. Но вот это та дорога, где я четко как бы ощущал этот скрип. Сейчас, ну вот вы сами увидите. Латка. То есть монолитно очень отрабатывает. Дребезжания как бы нету. Ну просто я вот перед этим ездил в город без шторки, и все то же самое. Сейчас у меня шторка, она у меня сейчас в сложном состоянии, ну то есть развернутая. Сейчас я выеду и назад проеду в свернутом состоянии, ну уже выскажу свой вердикт. Так, ну что, я вот вернулся в сложном состоянии. Подтверждаю, скрип ушел. То есть, напомню, там был скрип такой, вот знаете, вот пенопласта, трущегося пенопласта. Я когда первый раз думал, что это я там везу всего кучу. Даже не мог подумать, что это на самом деле полка. Все. То есть нужно разбирать полку. Ну, увидели, да, там реально протерта вот этот вот черный лак. Либо не лак, черная краска на металле. Она протерлась полностью. Поэтому вот так вот. Так, все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.